Это Ариша, а это Забава. Там курочки бегают. Сейчас я вам, ребят, покажу их. Тут курочки. Вот такая беленькая, рыженькая. Это черненькая. Там тоже беленькая. Это бабушкина кошка. Ее зовут Маша. Она пьет молочко. Пришла Забава. Машка родила котят и где-то их спрятала. Это Чапа. Такая маленькая. Это мама Маши. Моей собаки Машки.